Я залетаю в Ultimate Team. В этот режим я не играл уже лет 5, делая акцент на оффлайн. Но насмотревшись видосиков, я решил, я буду делать это. И понеслось. Бесконечные СБЧ, фарм монет, мониторинг рынка, замесы в раш, в моментах, Rivals и Weekend Лига. Это трэш. Месяц игры УТ, а мне уже нужен психолог. Матч за матчем я жестко кипел и истерил как ребенок. Меня имели, я имел, потом опять меня имели. Все походило на какую-то гей-оргию, где ты самый матерый активный пассив. Но знаете, мне начинает нравиться это хуе